Когда мы видим рой беспилотников, то это уже опасность. Мы применяем ядерную бомбу или мы думаем? Дроны-то не страшны. Обломки дронов нас на Да, Нас... Да. Дай мафи гранату, и вона усих пидирве. Так можно сказать про российского диктатора Путина и его оточення. А нас с вами ждут такие интересные и не очень ожидаемые события уже в ближайшем будущем. можем, например, даже но ну, если не сегодня, то, скажем, в завтрашнем эфире провести голосование, какой город на Украине вам а, жалко меньше всего. Я подумаю сегодня вечером, вот из чего составить список. Тут вот кто-то говорит, Львов, Львов, я, я сразу отверг, нет, Львов, мы там будем каву пить. А нынешнее заявление Путина, я бы лично рассматривал бы, как ну, то, что называется последняя Передупреждіння, здається, це вже було і не раз. Але зараз заяви про можливе застосування ядерної зброї звучать не випадково. Ну, по-перше, їм потрібно було зірвати візит Зеленського до США. А по-друге, зробити так, щоб Байден не дав дозволу на використання західної зброї по території РФ. Так, стоїть ли Україна ядерної війни? Таким питанням президент Путін вежливо вражає. встряхнул западных политиков и в первую очередь встряхнул Вашингтон, который продолжает дискуссию о снятии запретов на удары дальнобойными ракетами по России. Верховный главнокомандующий анонсировал обновленную ядерную доктрину нашей страны отныне. Любая агрессия против России, любого даже не ядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного союзника, Будуть розсматриватися як спільне нападіння на Росію. Взагалі, так звана Росія розпочала цілу кампанію погроз, щоб залякати наших партнерів. Але, як виявилось, залякати вони вирішили, і нас з вами, українців. Ще раз українців залякати. Ну бо не подобається, що часто до них прилітають наші безпілотники. Основанием для ядерного ответа теперь будет считаться критическая угроза суверенитету России не только ядерным, но и обычным оружием. Возможность ядерного ответа Москва будет рассматривать при достоверной информации о старте в направлении России самолетов стратегической и тактической авиации агрессора, крылатых и гиперзвуковых ракет, а также, внимание, беспилотников. Проще говоря, если российские радары фиксируют пуск, допустим, Storm Shadow или, не дай бог, Скальп, ответ будет не по Украине, а по Лондону и по Парижу. Эх, не ті зміни вносить у доктрину Путин. Вам же насправді ракеты та дрони не страшны. От якби в тій доктрині написали про обломки, то уже совсем меньше справа. Дроны-то не страшны, обломки дронов нас вот, нас, да, нас да. Вот После клапков, был... да. А вот обломки прям вот они вот с обломками да, не Два сказать. самых страшных слова: Хлопок, хлопок и, и, и обломки. И, и упавший да обломок, совершенно верно. Хотя пропагандистка Скобеева все ж боится и уламкив и беспилотников. Президент сформулировал снова экзистенциальную угрозу существования Российской Федерации, но при этом, проговорил, что когда мы видим Рой беспилотников, то это уже опасность. Это опасность или уже угроза конвенциональная, мы применяем ядерную бомбу или мы думаем, как вы осознали. То есть, мы опять-таки возвращаюсь, мы творчески использовали американский опыт, мы искали сдерживать неизвестностью. Вот у них называется сдерживать неизвестностью. Пусть противник думает, что мы он не знает, как мы воспримем рой его беспилотников. Как нападение ядерное или как неядерное То есть 147 беспилотников в начале сентября атаковали Россию. Да. Это А вы, повод? ребята, в Вашингтоне думаете, как мы это воспримем, и думайте, что мы можем это воспринять как ядерное нападение. Вот это называется сдерживание неизвестностью. А бить, вы как считали, по Украине или все же по США? Безпілотники українські нолітять на Росію. тому, Кого наказать так говорять американці, анічто, що ми накажемо Польщу Румунію. Вочевидь, не встигли кремлівським пелькам видати правильні методички, що вони й самі заплуталися по кому ж біть будуть. Можливо, навіть по своїй території, бо ж деякі ракети та дрони запускаються з Курської області. Що касається ядерної доктрини, ну... Но... То, что мы, я думаю, все граждане России ждали, что что-то должно быть в этом смысле изменено, это ничего не сказать. Конечно, этого ждали, этого ожидали. Потому что особенно после курских событий, конечно, был вопрос. А тогда для чего нам ядерное оружие, если кто угодно может прийти нам на территорию? Теория от практики отличается. И мы, наверное, сейчас находимся в той ситуации, в уникальной, в которой не находится ни одна страна мира. Мы А тіорії переходять в практику. Ну, з практикою, скажімо прямо, у вас не дуже вийшло. Бо спочатку росіяни планували здійснити демонстраційні дії, провести показове випробування міжконтинентальної ракети сармат. Але, як ви знаєте, вона взяла і вибухнула у шахті Один «Сармат» і все Були британські острова. Нет британсь... ми ж серйозні люди. Ні, а от я и серйозно й говорю. От Калінінграда до Берліна 106 секунд, от Калининграда до Парижа вот 200 секунд. Вас интересует Лондон О, 202 дві секунди. Вот. та не пролетіла вона ні секунди. І тоді кремлівський диктатор перейшов до другого акту цієї вистави, заявив, що вони змінюють свою ядерну доктрину. Але ж реакція на то, що. Что... сказал наш президент по изменению ядерной доктрины, говорит о том, что она, в принципе, по инерции идут. Опять про красные линии, опять Россия не ударит, это все сказки, живите спокойно. Как говорится, ничего не будет. Если ударит, то только по Украине. Да? Но там же четко было сказано, Но Это газеты, газеты, газеты. Серьезные люди молчат. Нет. Чего это молчат? Например, министр обороны Немеччины Борис Писториус сказал, что дея Путина Навіть не варто коментувати, бо ця ядерна риторика давно усім відома і вже нікого не лякає. А міністр оборони Литви Лауріна Скащуна сказав, що гучні заяви Путіна свідчать, що насправді він боїться наслідків, які чекають на Росію після отримання Україною дозволу на удари ПРФ. Ані говорять, ми довжні дати оружі дальнобойне на вґлу території Росії. Потому что Украина сама имеет право определять, как ей вести войну с ее врагом. Ну, по этой логике. И Россия имеет право сама определять, как ей вести войну с тем, кого она считает врагом. Право мы там напали бы на Украину или они на нас напали. Сейчас это не разбираю, но это одно и то же. Напали мы на Украину или они на нас напали? Мне это слышно? Какие же они тварюки! Но если даже дотримуватися цієї неіснуючої логіки Третьякова, то чому ж тоді Росію можна використовувати іранські та північно-корейські ракети по Україні, а нам американські та британські не? Они должны осмыслить, а что же произошло? Произошло прямо то, что и говорилось, что вы поставляете ракеты, кто поставляет, тому ударит, да? Если из Франции, то по Франции из Британии, значит, Британии, если разрешили США, то еще и США достанется. А если ночью прилетят беспилотники, что вы скажете? А мы не ответим. Я так уже не скажу. Теперь, как говорится, весь ответ в руках нашего главного командующего. Прилетело 150 беспилотников, разобрались. И по Украине мы и так бьем, но кто эти беспилотники поставил, должен приготовиться. Ко всем, как говорится, ответом мерам с нашей стороны. Но понижение... Я, по я бы не назвал ядерного это понижение. Оружие состоялось? я бы сказал, это не понижение применения, это повышение риска применения. То есть риска угрозы тем, кто играет в красной линии с ядерной державой. Вот сейчас остановитесь и отмотайте на несколько секунд назад. Подивіться на вираз обличчя Скабеєвої. Здається, що навіть зливний бачок розуміє, що як би там дід не намагався з останніх сил залякати світ, переписуючи свои папірці та обіцяючи всім ядерный апокалипсис, это не что как просто блеф. А Киеву не приходит в голову, что первый удар получит, собственно, само киевское начальство. А, а здесь не однократно. Вряд ли ракета пролетит мимо Украины и пойдет искать сразу туда. Нет, но ну, речь в доктрине идет на самом деле о том, что ракета пойдет искать туда <связано> что-то. Ну, Я совместный. не так понял, поэтому... ну ты сам ну, сейчас ну, вот задал. Ну кому? -то. Потому да. что э, по Украине это. Невелика вели, не проблема. Но То есть, есть они там... рассчитывают проскочить, я правильно понимаю, Нет. если уж так, совсем Киев, по, дворовым, по простому? по-простому. Они надеются вовлечь и стать авангардом общей коалиции против не Ваня, я России. так понимаю, спрашивает да. не то, что они в случае там этой провокации, они э -э -э умрут героями ]да. и попадут в Волгалу. Пу, прости господи. А то, что Правuba... ничего не будет, достанется тем, которые их защищают. А, они, во-первых, думают, что ничего. ничего не будет, а во-вторых, они думают, что ничего да. не будет вообще. То есть ядерный удар, да и вообще никакой удар нанесен не будет. Нагадайте, а сколько разів же Путин заявлял, что выкористает ядерную зброю? Пропагандисты, конечно, подиграют кремлевскому карлику, малюючи апокалиптическое будущее в случае доведения России до последней капли. На самом деле очень важно, что мы перешли от доктрины ядерного сдерживания к ядерному устрашению. Это очень важно, потому что сейчас Запад прощупал наши, скажем так, э, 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 красные линии, назовем их и потихонечку их двигали, смотрели в тех местах, где это можно сделать. Потому что мы видим, что массированные налеты беспилотников, крылатых ракет, пока это по старым территориям, но планируется по новым. Именно сейчас идет обсуждение по возможности дальнобойных ударов. Это была их концепция постоянного изматывания нас. А то и вообще приближение приблизиться к так называемой теории быстрого глобального удара, угу. когда массированный налет на Россию просто нас обескровливает. Потому что кто-то скажет, а в чем разница между украинскими беспилотниками, которые и так летят на тысячу километров, и крылатыми ракетами, которые хотят передать. А здесь кроется в том, что они могут поражать объекты уже стратегические. Они и ПРО могут, могут обходить, ПВО могут поражать объекты противоракетной обороны, в том числе и ядерные. А справді в чому то різниця, якщо не так давно Україна, ну напевно, Україна атакувала дронами радіолокаційні системи за горизонтного виявлення, які є частиною російського ядерного щита, і вже тоді Росія, згідно доктрини, могла застосувати ядерну зброю проти нас так само до речі, як і після початку Курської операції, чи, наприклад, ударів по Білгороду і Криму. То есть если мы наблюдаем атаку, подобную атаке на Крымский мост, помните, там одновременно 20 11, ракет, ракет примерно. 11, 19, да, 20, ну, в общем, что-то да. в районе 20 ну, можете, скальпов или атакамсов, которые взлетают в нашу сторону, мы можем считать, что это тот самый массированный запуск крылатых или каких-то других ракет, на которые мы можем отвечать так, как сказал президент? Или здесь все-таки есть какая-то градация другая? Чтобы ну, чтобы нам не уйти в двойное толкование, да. норм пока не было исключений, что территория России или угу. старые регионы, или новые. У нас, в соответствии с Конституцией, и Крым и Крымский да. мост — это все российская да. территория. И фиксированный массовый запуск значит, и крылатых ракет, и беспилотников, и тактической авиации, читая F-16 и все, что будет там, это фактически Скі дають важно понимать, дають возможность на примінення на применение ядерного оружия. А не сразу автоматически ані я автоматично, але і тут вже деякі пропагандисти почали давати задню. і говорять, що насправді то Путін не збирається горіти у ядерному пополі. Тому якщо і застосує ядерку, то тільки у крайньому випадку. Причому замітті. Путин не подписал ее в одночасье. Угу, он сказал, что он подумает, поработает и так далее. То есть он оттягивает это решение, оставляя им возможность шагов либо назад, либо вперед. Они, соответственно, тоже подвешивают свои решения и ждут, когда а эта они ядерная пока получается... доктрина будет опубликована. Они пока... Я уверен, и, кстати, с Алексеем тоже согласен, что ядерное оружие будет применено только в крайней мере. При этом я сомневаюсь, что сразу будет применено стратегическое ядерное оружие. Эта лесенка эскалации, она достаточно длинная. Но все же есть такие пропагандисты, которые предлагают завдать прямо сейчас демонстративных ядерных ударов. Я бы привлек к удару по объектам на территории Великобритании обычным оружием для начала, крылатыми ракетами и морского базирования, Надіс удары, например, по трем объектам. Это производственным площадкам концерна МБДА ЮКА, который занимается производством ракет «Шторм Шэдоу». Это, если мне не изменяет память, «Бристоль». Это э, э, Стивенш и это Болтон. Это вот где производственные площадки площад, находятся концерны БДА утром там заседания, совещания. Как же так? Мы стали жертвой агрессии. Нам надо немедленно ответить. Надо задействовать статью 5 устава НАТО. Надо покарать тех людей, которые нанесли по нам ракетно-авиационный удар и силами военно-морского флота. Как они только начнут заседать, чтобы дискуссия была направлена в нужное русло, в нужное русло, демонстрационный ядерный удар... Э или, например, в северной части, опять-таки, прошу прощения за тавтологию Северного моря. Или в районах Атлантического океана, непосредственно прилегающих к территории Британских островов. Ну, чтобы все видели эту вспышку, все население Великобритании, политики и военные. И э, пришли к выводу, а не слишком ли мы сильно горячимся с этими ракетами. Вот. Полетят ракеты оттуда, туда ядерные удар. И кто эти ракеты поставил? Гиперзвуковые Америка, значит, в Америку. То есть четко дано алгоритм действий. Поэтому зачем вы, товарищи германцы там, или французы и так далее, тратите деньги на то, что вас гарантированно не защитит. Потому что система противовоздушной обороны, противоракетной обороны, которую делают страна, не способна остановить наши гиперзвуковые термоядерные боеголовки. От слова совсем. Ну, как работает российская ППО, мы все уже чудово побачили на прикладе нещодавно снищенных... Уламками складів з боєприпасами. Тому я б на їхньому місці була обережна із такими заявами. Бо ці маразматики, здається, повністю ігнорують реальність і міркують так, ніби Росія є єдиною у світі ядерною державою і має якусь суперзброю, якої більше ні в кого немає. А Реальність така, що ніяка Британія чи Франція не буде спокійно спостерігати за тим, як у її бік вилітають російські ракети. А миттєво завдасть удару у відповідь ще на стадії підготовки цих ударів. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіціна. Побачимось.